Сделал такой светильник из фитинга. Тут подсветочка у будильника небольшая есть. Будильник так работает. Ретро-проводочек. Сейчас покажу, как включается. Рукой снимаю, неудобно. Так, включается, горит. Ну, как-то так. Такой светильничек. А еще такая штучка есть небольшая. Можно заначку прятать. Небольшое что-нибудь, тайничок. Лампочку любую можно поставить, какая в душе угодно. Ну, как-то так, такой светильничек.